Готовлю 3 замечательных ярких салата, которые отлично подойдут для любого праздника и на каждый день очень даже хороши. Один из салатов заправлю майонезом, а другие 2 более легкими заправками. К тому же за новогодним столом часто не хватает свежих салатов, и мои рецепты как раз таки и заполнят этот пробел. Привет, друзья! Меня зовут Галина Артеменко. Салаты – это настоящее украшение праздничного стола. И для этого видео я подобрала 3 интересных рецепта, которые удобно приготовить заранее. Варианты будут разные, без майонеза, с майонезом. Кстати, на моем канале есть отличные рецепты домашнего натурального майонеза, который готовится очень просто, быстро и всегда получается. Ссылку на все рецепты я оставлю в описании под этим роликом, а в комментариях поделитесь, какие праздничные салаты регулярно повторяете вы. Первым приготовлю привычный вариант праздничного салата с майонезом. Он сытный, пикантный, но при этом не слишком тяжелый благодаря горошку. Список ингредиентов сейчас доступен на экране, а также продублирован в описании под этим видео. Горошек отправляю в кипящую подсоленную воду и провариваю в течение минуты с момента закипания, после чего откидываю его на сито и обдаю холодной водой, чтобы резко остудить его и сохранить яркий цвет. Даю горошку стечь. Этим временем займусь остальными ингредиентами. Сыр режу небольшими кубиками и отправляю в глубокую миску. Куриный окорочок избавляю от кожи и снимаю мясо с костей. Нарезаю мясо небольшими кусочками, отправляю к сыру. Режу мелко луковицу, отправляю ее к сыру и курице. Рублю маринованные грибы, отправляю их в миску. Туда же высыпаю горошек. Пропускаю через пресс чеснок и добавляю по вкусу перец. Заправляю салат майонезом. Использую домашний, готовится который буквально за пару минут. Ссылку на рецепты оставлю в описании под роликом. Если необходимо, можно дополнительно его присолить по вкусу. Следующий салат я особенно люблю. Благодаря пикантной заправке свекла и картофель получаются яркими по вкусу. Лук промариновывается, а зелень, сыр и орешки создают контраст. Список ингредиентов на экране и в описании. Я заранее отварила картофель и запекла свеклу. Луковицу режу тонкими четвертькольцами. Картофель и свеклу режу довольно крупно. Мне нравятся такие большие по размеру кусочки в этом салате. Так он выглядит текстурно, изящно и визуально не смотрится на столе как каша. По желанию можно сделать кусочки мельче, но попробуйте сперва так. Теперь готовлю заправку. Смешиваю горчицу с медом, уксусом и растительным маслом. Приправляю солью и перцем и интенсивно перемешиваю до образования эмульсии. Выливаю заправку к луку с картофелем и свеклой и бережно перемешиваю. Накрываю и убираю в холодильник до момента подачи. За это время вкус салата станет очень насыщенным. Перед подачей еще раз перемешиваю массу. На широкую тарелку выкладываю щедрый слой рукколы. Подойдет и другая зелень, но руккола тут будет особенно хороша. На зелень выкладываю салат, сверху крошу сыр, у меня мой домашний адыгейский из прошлого видео. В завершение посыпаю салат орешками. Я использую кедровые, но также сюда прекрасно впишутся и грецкие. Третий салат привнесет буйство красок на праздничный стол. Он легкий благодаря овощам, но при этом сытный и насыщенный, так что я его рассматриваю также и как легкий гарнир. За праздничным столом с обилием блюд это очень актуально. Список ингредиентов на экране и в описании. Кукурузу откидываю на сито, а затем отправляю в блюдо, в котором буду салат и подавать. Фасоль откидываю на сито и слегка промываю, чтобы избавиться от крахмалистой жидкости. Перец очищаю и нарезаю кусочками около 6-8 мм. Морковь я заранее отварила, очистила и нарезаю примерно такими же кусочками, как и перец. Черешки сельдерея нарезаю кусочками толщиной около 4 мм. Мелко рублю петрушку. В блюдо к кукурузе отправляю сельдерей, морковь, фасоль, перец и петрушку. Готовлю заправку. Смешиваю горчицу с уксусом, маслом, солью и перцем.
Перемешиваю до образования эмульсии. Выливаю заправку в салат и перемешиваю. Готовый салат может отлично простоять в холодильнике сутки, не стечет и не станет хуже. Я проверяла. Если моя подборка салатов вам понравилась, ставьте палец вверх, оставляйте свои комментарии, делитесь тем, какой из рецептов понравился вам больше всего. В следующем ролике вас ждет кое-что очень особенное, так что подписывайтесь на мой канал, если вы еще не со мной, жмите на колокольчик. Меня зовут Галина Артеменко, и это канал «Жизнь вкусная».